Всем привет, ребята! Сегодня мы будем пробовать чокопай с маком. Мак и с сгущенкой. Тут написано сгущенка и мак. Я такое впервые вижу. Так, открываю. Так, надо красиво открыть. Такая вот упаковочка, все нормально. Мак и сгущенка. Вот так вот. И он еще тает. Ну, это вкусно. Вкусно. Ставлю лайк. Всем пока.